Италия. Мне снятся твои сарафаны и белая талия. Мне так надоела Москва и слепые метания. Я вижу твой берег у моря и вечер свидания. И пленником мята впускаю в окошко апрель. Монголия. Мне нравится край твоего косогора, но более. Мне снится твоя белостепь и твоя меланхолия. Дарябе в глазах провожают рассветы магнолий и прочие редкие радости этих земель. Швейцария. Я истинно вижу твое золотое мерцание. Я чувствую запах ручьев и твое отрицание. Я слышу, как сыплют снега. Мне бы только касание. Но поезд умчит в твои горы, увы, не меня. Хорватия. Мне снится твой мыс и твоя красно-белая братья. Шиповник за белой рекой и твоя демократия. Я верно готов одуреть, чтобы крепко обнять тебя. И верно бы совесть на твой лазарет променял. Ах, Грузия! Как крепко и рьяно Москва бы меня не мутузила. Я скоро поправлюсь и брошу к ногам твоим грузила. Я буду влюбляться в твои облака до контузии. И свято тебе обещаю приехать и жить. Болгария. Мне цепок и ценен твой флаг, родовая регалия. Мне близок твой путь и твои вековые предания. Остаться в тебе я готов, без вины и оправдания. Но вряд ли смогу полюбиться и мирно дружить. Но знаете, куда бы ни вел меня компас мечтаний и памяти, какой красотой бы ни вылиты были их паперти, не будет дороже церквей, и вы все понимаете, в которых оставил уста вместо тысячи стран. То родина, где зелень полей разбавляет кустами смородина, где волк на дороге прощает и тихо уходит, где молятся белые люди, и солнце восходит, и мель на реке заменяет любой океан.